Легендарна вокальна композиція з рок-опери, Юнона Явось змусила плакати, я думаю, не тільки Тіну Кароль, а й усіх усіх телеглядачів Низький вам поклон за ваше ісполнення, друзі. Аня, а, ви обладаєте такою чувственностю, ну... Вы, вы гармоничная девушка, платье, которое вы выбрали, сережечки, вот на бок вы сделали прическу. И как великолепно вы спели начало. У вас великолепный тренер. Насколько замечательно вы спели кульминацию, вы сделали шаг вперед, вы все сделали верно. Если бы я могла, у меня была возможность, я бы однозначно за кого-то из вас сейчас боролась. Это было уникально, что вы не спели эту последнюю фразу. Кто это придумал? Это, ну, Слава, это ты? Это, Вроде это было восхитительно, правда. Вроде То, я. что вы не спели эту последнюю фразу. Аня, Аня, вы знаете, э, я не могу сказать, что у вас большой голос, да, у вас есть диапазон. Но бывают такие мясистые голоса, у вас он более, э, более э, нежный. Э, если вы будете продолжать вот так вот нежно исполнять, поверьте, у вас будет миллионы поклонников. Очень мало нежных певиц. Все любят парать на сцене. Вы восхитительно. Дима, я вот прочла вашу историю жизненную и вас закалила жизнь. И вот этот дух противоречия, который есть внутри вас, вы именно тот герой, за которым лично я буду наблюдать. У вас уникальный тембр, и я в восторге от этого дуэта. Это лучшее выступление. Дякуємо ціно, Олеже. Ви так замислилися, що мені здається, ви хочете комусь надати перевагу. Скажу що не було не було битви не було бою не було е, не було дзвону шабель і тому і тому немає відверто відверто там переможця і немає якоїсь жертви загинувши дійсно це був прекрасний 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 ніжний чарівний, дуже дуже такий тендітний дует святослава зараз важкий вибір за вами а, перед тим як а... Значит, я скористаюсь возможностью надати слово своему помечнику и близкому другу продюсеру Виталию Климову. Я думаю, что, Аня, ты могла бы быть еще и великолепной актрисой. Рекомендую об этом подумать. То есть я, честно говоря, хотел бы, чтобы меня ждала такая девушка. Вот так. То есть я бы... Я поверил, что ты, что ты ждешь. Конечно, с точки зрения артистизма, Дима, сори, ты послабее. По крайней мере, сейчас. А, но... Магія твоєго голосу лично убеждает все-таки больше. Всі, всі сьогодні підсипали мені солі на рану, що називається. Спочатку тіна своїми сльозами, спочатку ви виступом. Ну, в мене теж ком в горлі вже був. Я вже, ну, мені вже, я вже свою підплакав тут. Я так розумію. Вже не моя черга, тому я вже стримався до останнього. Але ком в горлі стояв. І я не буду дуже довго пояснювати, але, мабуть, все-таки. В даному випадку мене теж більше, трішечки більше заціпила магія голосу Діми. Тому я вибираю Діма. У вокальному двобоє перемагає Дмитро Баба! Моя красавица. Молодчинка. Не переживай. не переживай. Не переживай. Вот ты мне скажи, как это понимать, а? Красавчик, молодец. Ну, иди будем обниматься. Ну, а не зря приехал. Это на самом деле очень сложно. Очень сложно. Ти малічка, ти. Ти краще. Все сказали, що молодший. Все буде добре. Тримай і так далі. Ой, самі Нічого, це від щастя. Я постояла на ній системі. Я дуже вдячна всім. Я задоволена. Я ні про що не жалкую. Все добре все добре. Все тільки починається.